Динка смотрит на костер и на меня. А вот мы зажгли такой маленький кострёшка рядом с тем, в котором не допеклась наша картошка. Мы ее вынули, попробовали, она не совсем еще испеклась. И мы вот ее сюда в угли уложили, еще попечься, и зажгли новый костерок, чтобы нам тут не темно было и тепло. Он, Матвейка, стоит, ему стало жарко, он курточку снимает. Вот реку больше видно, но все-таки посветлело, мне кажется, ближе к рассвету, потому что или мы привыкли, но в телефоне тоже лучше видно. Ну, да. Наверное, ближе к рассвету все-таки. И не так темно, и уже лучше все видно. О, а там вот это как там? Чего? А там, которая здесь еще проплывала, там без окон. Баржа? Да, баржа. Там все еще вторая баржа стоит. Ты думаешь, там баржа стоит? Да, конечно. Ну, может быть, конечно. Может быть, конечно, может быть. И закончим тоже Динкой. Наше видео. Вот она улыбается.